Всем привет! Сегодня мы опять будем распаковывать на моем канале и уже не куклу, а стиральную машинку для кукол. И надо распаковать. Я уже тут распаковать. Будем распаковывать. Стиральная машинка. Тут открывается сейчас. Вот. Тут открывается вот так. И у нас еще открываться вот это. И может достаться штучка. И сюда можно положить. И тут еще надо батарейку включить. И вроде бы тут польется вода. Если мы включим тут батарейки. Если тут не крутится, тут не нажимается пока что. Тут есть такие специальные кнопочки. Сейчас мы идем тут уже батарейки. Ой, надо мне... Ну, почему я так раскручиваю? Так, я уже раскручиваю. Да, я уже все раскрутила этот маленький винтик. Ну-ка, что я его положу дальше. Я потеряла, потому что он слишком мелкий, как вы видите. Наш винтик. Так мы его успокоим. Он не вылетел у нас. И сложу. Прямо открою как-то это. Как это вообще открывать тут? Опан. Ай, чего опан-то? Ну, сейчас я попрошу маму открыть и продолжим видео. Вот мне мама уже открыла. Тут ребят, я уже тут приготовила батарейки. Ну что ж мы положим? У нас плюс, где у нас минус? Плюс. Главное, чтобы оно сразу не потекло. Теперь надо завинтить. Аккуратненько. Так, достаем. Винтик у нас убегает. Так, теперь мы сейчас его завинтим. Ай! Ты что, блин? Это очень красиво. Аккуратненько завинтить. Вот так. Мучайся. Вот так вот. Вот. Пошло делаем. Да ё-моё, чё у меня машинка выпрыгивает? Ну, только что машинка выпрыгнула. О, все. Можно еще, конечно, чуть-чуть. Сейчас мы будем слушать какое. Все. Теперь у нас машинка уже. Ну вот. У нас так прикольно получилось. Сейчас вам еще раз покажу. Вот такие стирательные машинки. Стирательная машинка. Сюда нажимаем, она такая. Сейчас я вам еще кое-что покажу, что можно сделать, и продолжим видео. Ну, я взяла полотенце кукольное. В доме есть. Посмотрите видео. Так, засовываем наш... Ну, засовываем наш полотенце сюда. Типа, куклу сюда засунули. Засунули. Вот открылся.
И... Да уж. Вот так у нас все это идет. Сейчас. Вот так оставим. Теперь вынимаем. Типа оно постиралось. Я говорю, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И еще хотела вам порекомендовать, несколько каналов. Это первый канал, это у нас Trixie X, второй канал это у нас Sweet Home. Ой, какой Sweet Home, Мария Айслан. И у нас еще есть домашняя кухня, если она еще этого не удалила. И я хочу еще передать в этом видео привет, потому что у меня еще 4 минуты осталось. Передаю привет Марии Пожидаевой. Маша, привет. Передаю привет Маше Молочниковой. Привет. И еще ее сестре Варе Молочниковой. Привет. Еще передаю Насте Богдановой. Если ты меня смотришь, Настя. И привет. Уле Гущиной передаю тоже привет. Привет. Я даже не знаю еще кому передать. Если меня Маша Иванова смотрит, моя подруга, тоже привет. С Дашей, ее сестрой младшей, которая пошла только в 1 класс. Даша Иванова, если ты меня смотришь, привет. Ну, и на этом наше видео заканчивается. И пишите внизу комментарии. На моем канале скоро будет конкурс. Вот. Ну, очень скоро, ну, где-то, если это видео наберет, ну, конечно, это мало для вас, 15 лайков, тогда я уже с машинкой сделаю видео. Ну, не с машинкой, я ее не буду никому продавать. Ну, вот. И всем пока! Предыдущие видео, смотрите, они очень интересные, я только вчера выложила. И у меня есть видео «Мои игры я с сестрой». Еще есть мои видео сейчас «Все на свете». Я могу все на свете, и я разыгрываю свою подругу. Да, это очень увлекательно. Когда я разыгрываю свою подругу, там просто она поверила. Ну ладно, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И всем пока! С вами была Элеонора. Пока!